детской площадке. Сегодня у нас выходной. Павел решил мячик погонять, руку заработать. Все детки вышли тоже. Солнышко, погода хорошая. Все после школы. И мы сюда пришли. Ну чего, разрабатывай, показывай, что ты умеешь. Видишь, объясняют мужчину тебе. Отходи. Понятно? Вот так вот. У тебя есть учителя. Веточка здесь валяется. Веточку выброси. Сегодня ветер. И очень нехороший. Скажи, змея. Змеи вот, ребята, пришли. Вот еще у нас тут в команде. Вот сейчас змеи запускать будут. А как раз при таком ветре хорошо, да? Они поэтому пришли, что змеи. Ну, они, наверное, неправильно, да, как это пошло? А, не получается. Ты умеешь запускать? Потому что надо ветер, а не с этой. Ну, это короткая ниточка получается, да? Если размотают. И я. Вот это у нас еще в команде. Не получается, ребят, что-то. Потому что надо дождаться ветра. За ветер. Сейчас ветра нету. А где он? Вот тут этот запускает. Вот это возьми. Что ты ее поставил-то? Что она там стоит, да одинокая? Я знала лайфхак, как делать. Здесь. Пусть стоит. Там вниз. М. За Побежали. ветер, Побежали. Давай, побежали. да. Побежали. Смотри, Бежим. понимаешь. Не так, наоборот. О, Что я говорю? Я запускала вас тут. Можно твой самак? Давай. Можно твой самак? Смотри, чтобы он на тебя не Да, полетел. смотри, держи. Все, давай! Оля, отойди. Не зацепила? да ну. Против солнца смотри, что вы. Ну вот. Туда смотри, если не снимаешь. Ну вот,
зонтик. Все нормально. Здорово. Покажи ручку, я кое-что придумал. Подожди, у нас другая. Нет. Паш, тебе еще команда. Слышишь, самый маленький это ты в детстве. Самый маленький, ладно, Паша, самый маленький. Почему? Ну, не знаю, потому что они два больших, один маленький. Ты, наверное, самый маленький такой же. Вроде солнце не снимает. Очки возьми. Да я вижу, не надо мне очки. Мне глаза отдыхают, да не надо В мне. карман положи аккуратно. Рукой держи, чтобы не сломались. Что ты снимаешь? Да в карман положи и двумя держи. У меня карман забит. Ну и что? Все. О, я красота. Давай. Через скотч какой-нибудь. Едет? Вон. Беги. Ты только смотри, чтобы они на тебя не побежали. Да. Давай, иди отсюда. Помогай. Чтобы вы уже запускали, а я нет. Так, давай. Подожди. Не так. Так. Вот так. Павлик что-то там разминается. Зарядку легкую делает. Дети со змеем носятся. Что-то у них так не очень. Всё. Нет. Даша, потом я. Даша, отпусти. Подожди. Вот ветер
Сейчас они его запустят. Да, возьми ее, а то она мне покоя не дает. Куда он поставил? Я в пакет положил. Сходи в пакет положи. Я тебя не начинаю. Я тебя попробую. Не, я вам уже подавала. Потом типа выходы. Давай. Ой, ай, как. Он не поддается. Он играет на всю силу. Он просто, он стащил, но у него прям вот так вот обручишь. Да, вот так вот. Мафей, ты лучше. Давай. Тебе нормально маленький. Ты объясняй. Ну, господи, что объяснять, детки играют и играют. Ну, Вот. хорошо бью. Есть вратарь, нападающий и защитник. Их трое. Ты снимай их, смотри, что как он мотает рукой. Да. Туда показывай, как он ловит, чтобы все видели. За внимание можно касаться. Ты тоже бывает. За мячиком следи. Где мячик, там и снимай. Ничего. Ничего, давай. 5. Ты туда смотри. Молодец. Вот. Там гол. Смотри, чтобы они в тебя мячиком не Да пнули. я поняла. Они так сильно и не кидают. Ой, да. Если что, сразу за забор. Там за линией был. Давай пас. Забивание можно пасать. Давай пас уже. Ладно, пусть играют мальчики. Пойдем к Павлу. Детская площадка. Но это еще мало детей. Ну, Паша не подготовился к забитию мячей. Ну, это уж получше.
сегодня, а? Дарина, подальше меня. Мазила? Ни одного раза еще не попал. Ну, у него рука болит, рука. Надо разрабатывать. Ну, не хочет и все. Да, ветер-то, конечно. Как раз для змеи запускать. Ну никак. Никак не получается. Футболисты пошли домой. Все. Наигрались. Но неужто один за полчаса забили. Чего ты? Надо держать равновесие. Вова, глаза скотчем. У меня дома? Да. Я не очень знаю, но может быть там его нет. На, сейчас придем. На, смотри. Ну, что-то сегодня тебе совсем не видно. Один раз забился. Блин. Да что ж такое-то? У него рука сломана из-за этого, то, что была. Не получается. Смотря какая рука сломана. Правая или левая? А спроси. Какая у тебя была?
правая. Как? Вот покажи, как. Понятно? И посильнее. Вот тебе объясняет мальчик. Ну, ты... Ой, братья. Из-под головы для слабых сильно бьет. Тихо. Что, вот так бить можно? Ну, вот сейчас чуть-чуть бы и попал бы. Неужели? Неуж-таки. Забейте ей специально. Вот. Еще вот так вот можно. От плеча. А ты занимаешься где-то, да? Нет? Или тебя папа, да, учит? Папа, Папа учит. он баскетболист был. А, да? Это деда у меня учит. А, деда учит, да? Баскетболистом был. То есть из спорта ты баскетбол бы выбрал, да? А, футбол? Мне два нравятся. Ну, командные игры, да, нравятся больше? Командные, да? В команде. Как он вот так вот делает? Я не знаю, но... Паша, у мальчика дедушка был баскетболистом и папа. Вот он тебе покажет какие-то секреты, может. Вот так вот делать, он и сильнее будет отбиваться, когда ты вот так. Надо аккуратно. Понятно, аккуратно. Чтобы она входила в него. Если мяч перестал, то есть если мяч уже упал, то его уже не отобьешь, и это значит, что ты проиграл. Ну, не проиграл, Вот, молодец. называется пятерка, когда сказать. А если прям идеально, прям раз, прям в сетку, то тогда это называется девятка. Как в футболе есть девятка, когда ты забиваешь в центр. Девятка! Понятно? Понятно? Однерка это когда он очень-очень долго вот крутится, Вот. обочине и падает. Это уже однерка. Может быть, судья оценит как двойка, потому что все-таки Вот, молодец.
наступить на мяч, и все. Ты проиграл. Надо переводить с руки на руку. Чтобы не давать Ой, руку. ой, не могу. Ой, не могу. Так бы еще скачала. Столба было бы. Все, включай. Так, хорошо. Приседайте. Так будет лучше. А потом прыгайте. Приседать не прям вот так, а вот так, немножечко. Паш, приседай, повторяй. Да, да. Вот так надо. Лучше ставить. Еще правила расскажу. Нельзя брать мяч во время игры, если ты не хочешь кинуть. Только когда ты хочешь кинуть. Например, ты идешь и берешь мяч. Отсюда ты должен кинуть. Если ты его опять уронишь, начнешь кидать, везде, то это уже будет дискуссия. Я тоже не мастер, конечно, забивать, потому что тут надо траекторию. Вообще еще умею. Еще можете, когда вы останавливаете мяч, так нельзя делать, но мы потом реагируем по-разному. Когда почувствовал мяч, вообще, если ты хочешь забить, но потом передумал, так тоже вроде можно делать. Я бы говорила. А поменяйтесь мячиками. Попробуйте. Тебе тяжело будет тем мячиком вот этим? А? Я только вот этим. Только этим можешь, да? Нет, я не пробовал. Не, вроде когда я тренировался, у меня такой мяч был. Да? Попробуйте, поменяйтесь, Паш. Попробуй белым, а мальчик коричневым. Да волейбольный. Какой? Нормально скачет. Ну его надули с утра. Должен. Позавчера было. Нормально. У меня он просто легкий и может свет разнуть. Вот так. А можно вот хоть вот так.
лучше делать при врагу, а не забивать. Оп. Лучше всего, когда враг нападает спереди, делать оп, обойти его, а потом уже забивать. Ну, тут у меня не получилось. Еще, кстати, лучше. Некоторые, кто мяча не только за тем, чтобы увернуться, еще она помогает делать мини-бросок, называется. Это когда ты должен вот так вот кинуть, оп, и взять уже другой рукой. Но если ты сделаешь вот так, и возьмешь этой рукой, то это уже неправильно. Не знаю, почему так придумали. Что, наверное. А потом уже О, молодец. сюда строчку судья поставил точно. Очка 2.